Бюджет республики на 2017 и предстоящие годы стал основным вопросом в повестке дня очередного заседания Госсовета Чувашии. В этом году дефицит бюджета составляет 1 миллиард 323 миллиона рублей. Об этом сообщила министр финансов Светлана Енилина. При этом увеличивается количество дотаций, поступающих в республику. Чувашия получит 9 миллиардов 195 миллионов рублей. Наибольшая сумма поступления планируется направить, это 635 миллионов рублей на поддержку образования, 965 миллионов рублей на реализацию мероприятий региональной программы в сфере дорожного хозяйства, 260 на поддержку программ формирования городской среды, 205 миллионов на поддержку здравоохранения, 154 миллиона на поддержку физической культуры и спорта, 244 на поддержку культуры, 329 миллионов на социальное обеспечение и 238 на жилищное строительство. Реальный сектор экономики – одна из ключевых направлений бюджета. На данные цели правительство заложило 9 миллиардов рублей. Часть суммы будет направлена на поддержку концерна «Тракторные заводы». Также большая часть расходов направится на развитие дорожного хозяйства. С учетом этого расходы дорожного фонда в текущем году оцениваются в объеме 5 миллиардов 103 миллиона рублей, что на 44% больше фактических расходов 2016 года. Дополнительные ресурсы предлагается направить на строительство и реконструкцию автомобильных дорог в сумме 1 миллиард 36 миллионов рублей. На строительство дорог до сел и деревень планируется направить 178 миллионов рублей. 400 миллионов пойдут на новые дороги в границах населенных пунктов. На ремонт магистралей направят 525 миллионов. На строительство дорог в Канаше будет также выделена значительная сумма. 340 миллионов направляется на строительство Московского моста в городе Чебоксары, 50 на строительство дорог в рамках реализации проекта развития моногорода Канаш. Будет продолжена работа по ремонту и содержанию автомобильных дорог регионального и межмуниципального значения, на что при текущем уточнении направляются ресурсы в сондированной сумме 925 миллионов рублей. Всего с учетом уточнения расходов на ремонт и содержание дорог оценивается в сумме 3 миллиарда 134 миллиона рублей, с ростом к уровню прошлого года в 1,6 раза. Кроме этого, вырастут и субсидии на развитие сельского хозяйства. И заложен рост зарплат некоторым работникам бюджетной сферы. Увеличатся расходы на ЖКХ на 333 миллиона, и они составят 785 миллионов рублей. Из них расходы на коммунальное хозяйство увеличиваются на 142 миллиона и составят 444 миллиона, что больше уровня 2016 года почти в 3 раза. 100 миллионов рублей направляется на строительство блочно-модульных котельных города Шумерля. 45 миллионов направляется на реконструкцию канализационных очистных сооружений города Канаш. 178 миллионов планируется направить местные бюджеты на проведение по благоустройству населенных пунктов. Инвестиции в объекты образования увеличиваются на 609 миллионов рублей. Из них 522 это на строительство 2 общеобразовательных школ в городе Сибирские Чебоксары, 110 миллионов на строительство здания 2 детских дошкольных учреждений Канаши и Чебоксары, 18,8 миллионов строительство котельных с инженерными сетями для учебного корпуса учреждений Комтерка Министерства образования, 12 миллионов на реконструкцию здания гимназии номер 1 города Марпасад. 229 миллионов рублей направляется на ремонт объектов образования, из них 135 на ремонт муниципальных объектов. С учетом этого расхода на ремонт образовательных организаций оценивается в сумме 262 миллиона рублей. Также в ходе заседания объявлено назначение уполномоченного по правам ребенка в Чувашии. Им стала первый заместитель министра труда и социальной защиты Елена Запаркина.